день воскресения Господа нашего Иисуса Христа, который стал началом или прообразом того, что совершится в последнее время на земле. Последнее время, когда после того, как протрубит труба Архангела, произойдет это событие на земле. Мертвые воскреснут прежде, которые уже умерли до нас. Мы, которые останемся живые, и сменимся, и поднимемся на облаках среди Господа. Это начало положил Господь Иисус Христос. Сегодня, вот действительно, кто-то сказал, с приподнятым настроением друг друга приветствуют и говорят: Христос воскрес, воистину воскрес, отвечают. Вот. Но, знаете, для большинства людей этого приветствия хватит на 3 дня, ну максимум на неделю. А потом все это забудется, все это останется, будут ждать следующей Пасхи. Когда же это придет? Опять день воскресения светлого, этот великий день, вот, чтобы опять поздравить день друг друга. Вы знаете, очень много обманутых людей. Очень много людей, которых лукавый дьявол обманул. И думают они, что они являются, принадлежностью Богу. Вы знаете, я вот уже однажды рассказывал, мне пришлось лежать в больнице там, в Донецке. Я зашел в столовую там, в отделении, и там стоит большая икона, я уже не помню, чья она там, и вокруг него много-много разных маленьких икон. Вот я спрашиваю, что это такое, там у тех старожилов, кто уже давно лежит в больнице. Они говорят, каждый четверг приходит отец Владимир, службу правит здесь. Ну, я думаю, тоже пойду посмотрю. Вот, и пришел, вот, сказали, что это будет в 5 часов вечера, в 17 часов. Я подошел, смотрю, никого нет. Я опять вернулся в палату, думаю, наверное, рано я пришел. Минут через 10 я опять пришел, вот, заглядываю туда в столовую с коридора, смотрю, там множество людей, аж 4 человека стоит. И священник читает Слово Божье, вот, и рассказывает им. Я так в коридоре стоял, чтобы им не мешать. Вот. И когда он уже отпустил всех, ко мне обращается, говорит: вы что-то хотели спросить, что-то вы так стесняетесь зайти. Вы крещенный? Я говорю: да, я крещенный. А что вы хотели спросить? Есть у меня один вопрос, на который я не могу найти ответа. Почему люди, которые называют себя православными, не идут на служение? Почему люди, которые находятся в больнице, страдают такими ужасными болезнями, и казалось, когда же не молиться к Богу, когда тревога? Когда же обращаться, если не тогда, когда трудно человеку? Почему эти люди, вот священник, оставил какие-то дела, пришел сюда для того, чтобы послужить вот этому народу, который называет себя православным? Почему они не приходят сюда на служение? И знаете, что он мне сказал? У книги пророка Исаии написано: этот народ приближается ко мне устами своими и языком своим, а сердце их далеко отстоит от меня. И, к сожалению, таких очень много людей, которые приходят в церковь. Тогда я спрашиваю, может ли такой народ называть себя православным? Он говорит: конечно, нет. Я говорю, они обманывают себя? Да, они обманывают себя. Братья и сестры, как много сегодня обманутых людей, которые называют себя верующими, а сердце их далеко отстоит от Бога. Как много таких людей. Я прочитал несколько мест Священного Писания. Сегодня мы уже читали это место. Значит, это первое послание апостола Павла к Коринфянам, 14 глава. Меня интересует всего здесь 2 стиха, 22 и 23. Как в Адаме все умирают, так во Христе все оживут. Каждый в своем порядке. Первенец Христос, потом Христовый, пришествие Его. Второе место Писания, это послание апостола Павла к Ефесской церкви, 4 глава, 14 стих. Посему сказано: встань, спящий, воскресни из мертвых, и осветит тебя Христос. И тот же самый апостол Павел во втором послании к Коринфянской церкви пишет,
6 главе, 2 стихе. «Во время благоприятное я услышал тебя, и в день спасения помог тебе. Вот теперь время благоприятное, вот теперь день спасения». Вот послушайте, пришла записка, с которой хотят, чтобы мы обратились к Богу. «Помолитесь за упокой души погибших и за здравие наше, ныне здравствующие ликвидаторов последствий аварии на Чернобыльской АЭС». Я бы с удовольствием, я бы с радостью молился об этих людях за упокой души. Вот. Ну что это даст? Кому это теперь поможет? Кому это поможет? Друзья дорогие, вот теперь время благоприятное. Вот теперь день спасения. Когда человек из груди своей, его вырвется последний вздох, на этом точка для всей деятельности на земле. И уже после этого момента уже ничего нельзя будет поправить. Ничего нельзя будет изменить. Умирает человек, и дела его идут вслед за ним. Все, закончилось. И уже ни дарами, ни приношениями, ни какими-то, я там знаю, желаниями родственников, друзей умилостивить лицо Божье, все это ничего не даст, не поможет. Однажды Христос рассказывал о Лазаре, что умер, там вот жил богач и жил Лазарь. Помните, да? И вот когда умер богач, написано, и похоронили его, умер и Лазарь, и отнесен был на лоно Авраамова. И вот этот богатый человек, который при жизни имел закон Моисеев и не обращался к нему, вот теперь, когда уже он увидел, что, оказывается, он мог существовать в двух формах. Это форма физического своего бытия и форма духовного своего бытия. Когда он там, в аде, увидел, что он оказался в таком ужасном месте. И увидел того, кому псы с трупа лизали, и кто не мог насытиться коркой хлеба. И увидел, что этот человек, Лазарь, он теперь блаженствует там на лоне Авраамова. И тогда обращается этот богатый человек примерно с такой же запиской. Вот примерно с такой же запиской. И говорит: «Отче Авраам, у меня там 5 братьев есть. У меня там есть друзья, которые, я не хочу, чтобы они попали сюда. Пошли Лазаря, пускай он воскреснет, пошли его и скажи, пусть он скажет, чтобы они не попали в это страшное место мучения». Авраам ему отвечает: «Чадо, вспомни, что ты жил на земле и благами всеми пользовался. От вас к нам не переходят, и желающие от нас перейти к вам не могут. А то, что касается там живых людей, так у них есть Моисей, пророки». То есть, ну, другими словами, вот этот путь-указатель, который ведет к жизни вечной. Вот пускай слушают их. После смерти уже ничего поправить нельзя. Вот все, что человек посеял, то он и пожнет. И сегодня лукавый дьявол обманывает очень много людей. И говорят: ничего, в церковь скажу, свечку поставлю, грехи отмолю, да как что людям, то и мне. Вот. И держат людей в неведении о том, что, оказывается, дела его идут вслед за ним. Оказывается, для того, чтобы наследовать жизнь вечную, нужно уже воскреснуть сегодня при жизни. Воскресение Христово начинается в нас еще в живых. Мы были мертвые. Мы были мертвы по расположению к злым делам. Мы творили негодные поступки. Мы были достойны наказания. Мы были носителями смерти. Но Христос предлагает: выбери жизнь. Вот перед тобой жизнь или смерть. Выбери, пожалуйста. Жизнь – это веруй в Господа и в Евангелие, и спасешься ты и весь дом твой. Это простой, свободный такой путь, посредством которого человек может иметь жизнь вечную. А некоторые люди, о них написано: но они не захотели. Они не захотели принять от Бога вот такой дар, вот такой подарок, вот такой
чудо от Бога, веру и спасение, и жизнь вечную. Не захотели. Потому что они сегодня имели на руках временные греховные наслаждения, с которыми им так сложно было расстаться. И потому они, с одной стороны, держались вот этих греховной жизни своей, с другой стороны, вот там внутри душа их не рвалась к правде, к жизни вечной. Фактически, неверующих людей, их практически очень мало. Очень мало людей, которые не верят в Бога. Даже люди, которые не живут согласно законам Божьим, они верят в Бога. Они знают, что есть Бог. Очень ограниченное количество людей, которые не верят в Бога. Очень ограничено. Это люди, которые действительно, или может быть они, я не знаю, какие-то, может быть, умственные способности им не позволяют верить в Бога. Вот. Но подавляющее большинство людей верующие. Вот. Хотя не живущие по Слову Божьему. Потому и говорит Господь через апостола Павла: «Встань, спящий, воскресни из мертвых». Что это значит? Что это значит воскреснуть из мертвых? Воскреснуть из мертвых, это значит прежде всего признать, что однажды нужно каждому человеку умереть. Однажды положено человеку умереть. Через человека пришла смерть на землю. Через Адама. Потому что сам Бог сказал: в день, в который ты вкусишь от дерева, которым я тебе запретил прикасаться, вкушать, смертью умрешь. И вот нарушение этой заповеди привело смерть на землю. Так вот, как через человека смерть пришла в мир, так через человека пришло и воскресение. То есть избавление от этой смерти. И этот человек был сын плотников. Это по отцовской линии, по материнской линии. По отцовской линии он был сын Божий. Он тот, который прожил жизнь здесь и не имел греха в себе. И показал, что живущий в святости Божией имеет воскресение вечное. Первенец Христос воскрес, а потом Христовый. Ну, а Христовый кто это? Это те, кто называется христианами. Но не только называются, кто такой на самом деле, кто живет в такой жизни. Вот поэтому Христос говорит, что воскресни из мертвых. Перемени свой образ жизни, тебе предлагается жизнь. Избери жизнь, возьми эту жизнь. Тебе платить за это ничем не нужно. Тебе только нужно отойти от этих обманов дьявольских, которые дьявол тебе говорит: да как только ты уверуешь, как только ты пойдешь в церковь, вот то уже и вся твоя жизнь закончилась. Вот то, значит, все радости закончатся, уже никакого удовольствия тебе в жизни не будет. Это такой, знаете, и рисует образ монаха, который там закрылся где-то в келье и света Божьего не видит, и он такой забитый, несчастный человек. Это дьявол рисует. А Бог говорит, что велика ваша награда на небесах. Велика ваша награда на небесах. И вот теперь время благоприятное. Вот теперь день спасения. Это тот день, когда ты можешь воскреснуть из мертвых. Если у тебя вера только умственная, только вот здесь в разуме ты признаешь, что есть Бог, что Он послал Своего Сына, Мессию для спасения нашего, что Он умер и воскрес, и на этом дело закончилось. Если ты только веришь или знаешь разумом своим, этого недостаточно для того, чтобы иметь жизнь вечную. Этого недостаточно. Достаточно принять жертву Христову. Ведь, смотрите, воскресению предшествовало ужасное событие. Воскресению предшествовала Гефсимания. Вот там, где он плакал, стоял, и капли пота его были, как капли крови. Это было за нас, это было борение. Это когда дьявол представил грехи всего рода человеческому Христу Иисусу. И Христос согласился заплатить за тебя и за меня. И заплатить самой такой крупной монетой. Это кровью своей. Добровольно. Для того, чтобы нам дать воскресение. И теперь говорит: прими это воскресение. Уверуй в это. Согласись с этим. И живи. И это воскресение, оно тебе сегодня уже начинает в тебе действовать.
Ты начнешь рассматривать естественные краски мира. Ты не будешь смотреть через очки розовые. Ты не будешь смотреть теми глазами, которыми дьявол тебе показывает. Ты будешь своими собственными глазами смотреть на правду, на мир, смотреть на людей. И ты будешь различать, что добро, что зло. И потому что разум твой будет обновленный. Потому что сердце твое будет очищено и омыто. И тогда ты сможешь сказать: Господь Бог мой. Господь пастырь мой, и я в этом ни в чем не нуждаюсь. И теперь, если у меня есть какие-то нужды, я говорю: Господи, Ты знаешь, у меня вот эта нужда есть, Ты помоги мне, Ты согласно Слову Твоему, ответь на мои молитвы. И Господь дает. И когда тебе нужно будет хлеб насущный, ты будешь об этом говорить Отцу своему: Отче наш, хлеб нам насущный дай на сей день. Когда ты воспитывать детей будешь, ты будешь говорить: Господи, сохрани их от зла в этом мире. Жизнь, воскресение будет действовать в тебе. Братья и сестры, сегодня Господь предлагает в это благоприятное время жизнь вечную. Избери, куда тебе идти. Рука его не сократилась, чтобы спасать. Ухо его не отяжелело, чтобы слышать. И Он услышит твою молитву. Может быть, ты никогда не молился. Может быть, ты думаешь, что для того, чтобы приходить к Богу, нужно какую-то молитву такую особенную. Да ничего подобного. Вот то, что Иван Иванович говорил: как ребенок, как дети. Подходите и говорите: Господи, я грешный. Господи, куда я попаду со своими грехами? Боже, другого пути нет, кроме рай или ад. И если меня не примут в рай с моими грехами, куда я попаду? Дух Святой пришед обличить мир о грехе и расшифровывает, что не веруют в меня. Вот самый главный грех, что не веруют в меня. Уверуйте в Господа, уверуйте в дар Божий, уверуйте в воскресение, уверуйте в жизнь вечную. Вы будете счастливы. Вы узнаете, что такое настоящее счастье. Вспомните, сколько раз вас обманывали в жизни. Сколько раз за ваш счет хотели прокатиться. Сколько раз обещали и не исполнили. Почему? Потому что система греха, потому что система смерти работает. Друг друга обмануть, друг друга украсть, друг друга убить, друг друга предать. Это система смерти. И там ничего доброго нет. Оглянитесь назад и посмотрите свою жизнь. И ничего там доброго нет. А Господь предлагает мир, радость, любовь, праведность, святость о Святом Духе. Братья и сестры, время благоприятное, день спасения. Сегодня Дух Святой обращается к тебе и говорит: может быть, ты в этот день светлого Христового воскресения предоставишь себя Богу и скажешь: Господи, воскреси и мой мертвый дух к жизни вечной. Я приглашаю всю церковь встать. Кого Дух Святой тревожит, побуждает к покаянию. Проходите вперед. Сегодня день спасения. Сегодня время благоприятное. Сегодня Господь очень хочет тебя принять, простить и принять в число спасенных людей, имеющих жизнь вечную. Аллилуйя. Будем молиться. И во время молитвы, пожалуйста, проходите вперед.
Господь наш Бог, во имя Сына Твоего Иисуса Христа мы приносим молитву благодарности Тебе, хвала и честь имени Твоему, Боже, за любовь Твою, за мир Твой, за милосердие Твое к людям, к нам, кто живет на земле здесь, грешникам, которые погибают во тьме, Боже, за жертву, которую Ты дал нам в лице Сына Твоего Иисуса Христа, который пришел в эту землю, взял грехи наши и беззакония наши, и припастил их как к кресту, и освободил нас от власти греха и смерти. Слава Тебе, Господи, что ранами Твоими мы исцеляемся. Слава Тебе, что кровь Твоя святая очищает от всякого греха. Боже, что Ты воскрес для оправдания нашего. Аллилуйя! Тебе хвала и честь. О Боже, мы благодарим Тебя, что в это последнее время Дух Твой Святой еще стучится в сердца людские, побуждая к покаянию. Господи, Ты говоришь им, что жизнь их на небесах. Те, кто примирился с Тобою, те, кто признали Господа Спасителем своим. Боже, благословение Твое и благодать Твоя да низойдет на каждого, кто сегодня преклонил колени свои перед Тобою, исповедал грехи свои и признал Тебя Господом. Боже, благослови их, запиши имена их в книгу жизни, потому что, Боже, это народ Твой, потому что это результат Твоих страданий, потому что это Твое достояние. Тебе слава, Тебе поклонение, Господи, от народа Твоего. Боже, Ты сказал, что об одном кающемся грешнике на небесах радости больше, нежели о 99 праведниках, не имеющих нужды в покаянии. Боже, да увеличится эта радость, когда мы увидим людей еще и еще приходящих к престолу благодати Тебе, Твоей с покаянием. Господи, благодарим Тебя за присутствие Духа Твоего Святого, за жизнь и за воскресение, которое мы имеем в Тебе. Да святится имя Твое не только сегодня, не только завтра, не только на этой неделе, но во все дни жизни нашей, потому что Ты воскрес, и потому что мы воскресны, и мы являемся наследием Царства Твоего. Слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не приведи нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Братья и сестры, есть за что благодарить Господа? Есть за что благодарить Бога. Давайте все вместе споем песню. Асан.